А еще сегодня я отменяла ингаляционную терапию, которая была назначена ребенку с хрипами в легких. Не все хрипы требуют назначения ингаляции, уж тем более ингаляции с пульмикортом и с бирдуалом. Хрипы действительно были, но они были влажные, и это не было признаком бронхообструктивного синдрома. Поэтому ингаляции в данном случае были абсолютно не показаны, они были бы бесполезны. И убирать эти хрипы мы решили вибрационным массажем, увлажнением воздуха, прохладным воздухом и дыхательной гимнастикой.